Bonjour chers amis, on va travailler avec vous une nouvelle actualité. Il s'agit de Stromae. Stromae, c'est un de mes chanteurs préférés. Il ne va pas bien maintenant et on va discuter un tout petit peu. Le vocabulaire est intéressant. L'article, c'est pour le niveau A2 plus B1. Voilà. Eh bien, comme toujours, je lis l'article. Je lis l'article, vous écoutez. Vous pouvez regarder, vous pouvez ne pas regarder le texte, c'est comme vous voulez. Et après, on va travailler tout en détail. Alors, le titre, musique, Stromae malade, renonce à 3 autres concerts en France. Annulation, l'artiste belge est remonté sur scène en 2022 après une longue période de burn-out. Eh bien, la partie 2 et le commentaire avec la photo, les concerts de la star belge étaient prévus au Zénith de Nantes ce mercredi soir et jusqu'au 31 mars. Une nouvelle qui ne va pas réjouir ses fans. Le chanteur belge Stromae, actuellement en tournée, doit encore renoncer cette semaine à 3 concerts à Nantes, après avoir déjà annulé 3 dates la semaine dernière. Ont annoncé ce mercredi ce producteur. L'état de santé de Stromae ne lui permet à nouveau pas d'assurer les 3 concerts prévus cette semaine au Zénith de Nantes du 29 au 31 mars. Nous sommes donc contraints d'annuler ces 3 représentations, a indiqué dans un communiqué la société Huguerie Productions. L'artiste est en tournée européenne. Le Bruxellois de 38 ans, très populaire en France, est actuellement en tournée européenne pour promouvoir son album Multitude, sorti il y a un an. Il était remonté sur scène à l'été 2022 après une longue période d'absence causée par un burn-out quand il avait enchaîné le concert pour l'album de sa consécration, Racine Carrée, sorti en 2013. La semaine dernière, ses producteurs avaient justifié par des raisons médicales, sans autre précision, l'annulation de 3 concerts dans l'est de la France. Stromae, de son vrai nom Paul Van Haver, est un des artistes francophones qui vend le plus de musique dans le monde. Il a brillé en février au palmarès des victoires de la musique en France. Multitude y a été sacré meilleur album et lui-même artiste masculin de l'année. Alors dites-moi si vous comprenez ou vous ne comprenez pas. Alors combien de pourcents? Ce n'est pas trop difficile, je dis. A2 plus B1. Eh bien, on y va. On analyse avec vous. Renoncer à отказываться, отрекаться. Это прям такой сильный глагол, не как refuser что-то. Это прям renoncer. Поэтому от трона отрекаются. Renoncer, вот такая какая-то очень четкая позиция, даже позиция. Например, говорят «je renonce au sucre», совершенно отказываюсь от сахара, больше вот прям принципиально. Eh bien, remonter sur scène, pourquoi c'est intéressant? Parce qu'il n'y a pas d'article ici. Здесь выбрала эту конструкцию. Monter, во-первых, глагол «подниматься» здесь на сцену. Это такая конструкция, которая уже у всех на слуху. Нет здесь у нас артикля. Remonter sur scène, monter sur scène. Ро – это потому что заново, вновь. Une longue période de burn-out. Тут обращаю ваше внимание на то, что англицизм, они действительно очень много используют, особенно вот в таких каких-то уже терминах, ставшими популярными, burnout. И еще une longue période, обратите внимание, есть у меня отдельное видео про место прилагательного, если хотите, можете найти, не так сложно. И здесь longue в значении длинный по времени, долгий очень. Потому что longue еще бывает, когда после, это конкретика, это значит длинное платье или длинная какая-то дорога и так далее. Потому что это может переводиться как долгий и длинный. И вот в данном случае длинный в значении долгий, то есть не в конкретике, не в сантиметрах, не в километрах.
И давайте переведу сразу вот это вот. Accueil, entertainment, culture, music. Это все, что вверху у вас влево, это рубрики. Обратите внимание, многие меня спрашивают, когда у нас даже в плейлисте, если так можно назвать, на платформе, в новостях написано entertainment, все говорят, почему мы использовали именно это английское слово. Ну, потому что так используют именно для рубрик, где-то в новостных каналах берут английское слово. Поэтому мы тоже последовали примеру. Дальше. Музыка это тоже вот как бы основное ключевое слово. Написано Stromae, больной, заболевший. Вот выделяют это именно не просто Stromae malade, а Stromae malade. Это больше эффекта такого оказывает. Дальше. Renonce à trois autres concerts. Отказывается, отрекается от трех других концертов во Франции. То есть по этому названию мы понимаем, что были и другие концерты, от которых он уже отказался. Дальше такая вот идет шапо, преамбула, аннулясьон, аннулирование. L'artiste belge est remonté sur scène en 2022 après une longue période de burn-out. Артист бельгийский, обратите внимание, бельгийский, как пишется, иногда мы что-то придумываем. Бельжик – это страна, бельж – это именно национальность. Поднялся вновь на сцену в 2022 году после большого, длинного, долгого периода бёрн-аута, выгорания. Eh bien, ensuite, la star belge, опять же, англицизм, обращаю ваше внимание, star женского рода belge, вот как звезда, мы тоже мы говорим звезда, женский род, несмотря на то, что это может быть и мужчина. Зенит, о зенит, почему о зенит? Зенит это вообще название, но этим словом называется стадион. По-французски стадион это le stade. И, конечно же, в идеальном мире мы бы сказали стадион «Зенит». Но мы говорим о «Зенит», подразумевая, что там как раз-таки le stade «Зенит». У них это очень часто происходит. И у нас тоже, мы в русском языке делаем так же часто. «Ce mercredi soir» – в эту среду вечер. Что мне здесь важно, каждый раз я напоминаю, к этому трудно привыкнуть, особенно когда не часто говоришь, или, например, когда с языка на язык, наоборот, часто переключаешься, трудно вот так себя сразу перестроить, что у нас в среду вечером нет никакого у нас предлога. Мы просто говорим «Ce mercredi», а что дальше «soir», просто «soir» подставляем, тоже ничего, никаких ни предлогов, ни артиклей. И перевод. Концерты вот этой вот звезды бельгийской были намечены в Зените, в Нанте. Нант – это город на западе Франции. Not we. На эту среду, мы по-русски скажем, вечер. И до 31 марта. Ensuite, тут много интересных у нас конструкций. Réjouir quelqu'un, радовать кого-то. Être en tournée, быть в турне. Обратите внимание, тоже перед турне нет артикля. Я вам несколько раз говорила, и есть это у меня в марафоне по артиклям, которые есть на платформе, что предлог «en» и дальше существительное очень часто вот так вот используются без артикля. Дальше. Будучи уже должным аннулировать. Это у нас particip passé, такая сложная конструкция, потому что, во-первых, глагол «devoir» он у нас модальный, а после модальных глаголов у нас используются артикли. Во-вторых, вот это вот déjà, которое ставится между particip passé и глаголом связкой. А глагол связка здесь у нас в инфинитиве. Получилась такая конструкция après avoir déjà dû annuler. То есть после того, как он уже должен был, уже будучи обязанным аннулировать концерты, да, там у нас в конструкции. La semaine dernière, на прошлой неделе. Здесь dernière, еще раз повторяю вам, что это используется в тех случаях, когда речь идет, например, о настоящем моменте. Мы скажем dernière, а когда вы скажете, вот хотите сказать предыдущая неделя, это когда точка отсчета является не настоящий момент, а будущий или прошлый. Это, например, в прошлом году я приехала в Париж, но накануне, вот неделю до этого я готовилась к этой поездке. Или, например, я вот поеду в сентябре в Париж, вот всю предыдущую неделю до этой поездки в будущем я буду очень сильно волноваться и радоваться. Вот это будет précédente, а здесь dernière. Dernière можно использовать только если вы говорите по отношению к сейчас.
Запомните. Дальше. Permettre à quelqu'un de faire quelque chose. Это управление глаголов. Тоже надо всегда привыкать. То есть вот прям два предлога. И кому-то что-то позволить. Это à quelqu'un. И de faire quelque chose перед инфинитивом тоже нужно запомнить, что это de. А ну во, вновь, опять, снова. Assurer quelque chose, обеспечить. Sur. Вот там есть это прилагательное корень внутри. Запомните, assurer. Être contraint, быть вынужденными, поставленными в условия чего-то, что-то сделать хочется, но, ой, нужно, но не хочется. И дальше, les trois concerts, не просто trois concerts. Подумайте, здесь les trois concerts, это тоже есть в моем марафоне по артиклям. Подумайте, почему les trois concerts? Правильно, я надеюсь, что вы догадались, потому что все три концерта, вот три концерта, это просто три, их можно было организовать и четыре, и пять, и шесть, и семь, и восемь, а летхуа, это значит, что все три, вот хотел он три организовать, и все три, к сожалению, должен отменить. И давайте перейдем полностью. Новость, которая не обрадует его фанов, фанатов, да? Певец бельгийский Стромае в данный момент, у нас здесь нет глагола «находящийся», но мы это опустим, в настоящий момент в турне «находящийся» должен еще раз отказаться на этой неделе от трех концертов в Нанте, после того, как он уже должен был отменить на прошлой неделе три даты. Объявили в эту среду его продюсеры. Хочется сказать, что объявили они это даже не за час, не за два, а если мне не изменяет память, за 15 минут или за 30 минут. То есть люди уже были там, они приехали иногда из разных городов, и, в общем, только вот там были такие панно большие, телевизоры, которые вот эти рекламные большие, билборды и так далее. И там было написано, что, к сожалению, концерт должен будет быть отменен. И вообще, знаете, в новостях говорили не то, что он будет перенесен, а сказали, что он будет отменен. И, в общем, большинство людей, которые там были, они испугались. То есть они не были злыми, что очень хорошо и приятно, вот такие фаны. Они говорили, что они очень переживают за него, очень жаль, но надеются, что у него все хорошо. Вот. Дальше. Здоровье лета, состояние здоровья Стромае не позволяет ему, lui, lui это местоимение, вот это вот COI, indirect, косвенное, получилось бы, если бы мы lui не заменили, ne permet pas à nouveau, ne permet à nouveau pas à Стромае, вот мы à Стромае заменили, поставили lui, поставили это перед глаголом, d'assurer, обеспечить три остальных, да, вот это le, все три, все остальные, да, вот, то есть показываем, что только они, больше ничего нет. Концерты, предвиденные, назначенные на эту неделю в «Зените Нантов», в стадионе «Зенита Нант», с 29 по 31 марта. Мы таким образом вынуждены аннулировать эти три представления, указал в сообщении, в послании, указала, компания Augury Production, но это его, получается, продюсеры. И дальше. Un Bruxellois, обратите внимание, Брюсселец, даже от городов, да, как и в русском языке, мы используем вот это слово Брюссель, чтобы сделать название жителя. Брюсселois, женщина будет Брюссельоаза. Можете услышать Брюксельоаза, по-разному произносят. Брюксельоаза, наверное, даже еще какой-то вариант. Я сейчас не буду сочинять, но помню, вот, что их было несколько. Так же, как сам Брюссель. Брюссель, Брюксель. Вот два точно помню. Дальше. Être en tournée, уже вас с вами видели. Promouvoir quelque chose, что-то продвигать. Remonter sur scène, подниматься на сцену, видели. Allaiter, интересно. Можете найти в интернете статью. Я нашла. Может быть, даже вам ссылочку, кстати, дам. А лете – это значит не просто летом. Летом – это как период. И в статье от Французской академии написано, можно говорить «durant l'été», можно говорить «pendant l'été», а можно сказать «à l'été» и «en été». Разница в чем? «Durant», «pendant» и «en» обозначают период, а «à» – это точка. То есть летом, как точка, именно «point» там было через слово, когда это случилось. «Une longue période» – с вами уже видели. «Enchaîné» – «chaîne» – это цепь. «Enchaîné» – это когда один за другим у них были концерты. La consécration – это как посвящение куда-то, то есть вот говорится речь о его вот таком самом первом популярном альбоме.
Давайте посмотрим. Артист в турне европейском. Брюс Эллис, 38 лет, очень популярный во Франции. Обратите внимание, вот это вот распространение выделяется запятыми, нет ни глаголов, ничего, потому что именно так это и функционирует. Сейчас, в данный момент, в турне европейском, чтобы продвигать свой альбом, который называется «Мультитюда», «Множество», вот так можно перевести, вышедший год тому назад. Он был, то есть он поднялся на сцену в 2000 точка, да, именно летом, но не в период, а в какой-то вот именно лето стало этим моментом, в который он поднялся на сцену, после долгого периода отсутствия, спровоцированного выгоранием, когда он до этого, мы видим это по «Plus que parfait» и «La vie enchaînée», до этого один за другим провел концерты на свой альбом посвящения, который называется «Racine carré», это «Корень в квадрате», вышедший в 2013 году. Что тут хочется сказать? Что действительно в тот период, 2013 год, когда он делал вот эти многие-многие концерты, вот представляете, он практически через 10 лет только от этого отошел, если так можно сказать, и то не до конца получается, потому что он не провел концерты, он тогда провел за год, если я не ошибаюсь, то ли 180, то ли 200 с чем-то концертов. То есть это такое невероятное количество концертов, иногда каждый день, и он делает свои представления невероятные. Моя мечта когда-нибудь туда попасть, я надеюсь, с ним все будет хорошо, и у меня тоже будет все хорошо, чтобы у меня это получилось, потому что он делает это все, это просто шоу, и там и свет, и ну все, и он, видно, что он большой такой перфекционист, и сделать столько такого уровня шоу и подряд, мне кажется, это очень сложно, и действительно, это было очень опасно для его жизни. Вот. Что касается названия альбома, «Racine carré» — это действительно корень в квадрате, математический термин, и он по этому поводу, да, вот этот вот, который галочка такая вот, дальше такой хвостик, он по этому поводу много раз говорил, и для него музыка — это как математика, это он так объясняет, и поэтому вот он решил назвать свой альбом так. Там еще есть многие тоже комментарии по этому поводу, если интересно, тоже можете найти, почитать. Bien. De son vrai nom, по своему настоящему имени, Le Palmarès — это какой-то пьедестал, какой-то, знаете, вот три первых в конкурсе выигрывают, и это Le Palmarès. Тех, кого наградили, я забыла слово по-русски. И bien, на прошлой неделе его продюсеры Ave Justifié оправдали par des raisons médicales, причинами медицинскими, без какого-либо другого уточнения, sans autre précision, l'annulation de trois concerts dans l'est de la France. Отмену трех концертов на востоке Франции. Стромае, по своему настоящему имени Поль Ван Авер, один из артистов франкоязычных, которые продают больше всего музыки в мире. То есть его по всему миру слушают, несмотря на то, что он поет по-французски. Больше, он один из тех артистов, которого слушают больше всего, а он поет на французском. Вуаля, перефразировала. И он блистал в феврале в Palmarès de Victoire de la Musique, то есть была такая Victoire, победа музыки, если перевести, и он был там вот в тройке победителей. Это как вот, когда мы расшифровываем слово Palmarès, но дальше Multitude и A été sacré. Вот этот альбом «Множество» был назван лучшим, а он, lui-même, артист, вот этот вот артист, да, артистом мы называем всех, кто занимается искусством, артист masculin de l'année, артистом мужчины года, то есть он был, то есть там есть женские какие-то фигуры, которые добиваются чего-то, а он мужская фигура. Voilà. Alors, maintenant, je relis, все перечитываю, вы слушаете. Et ça sera tout. Alors, musique Stromae, malade, renonce à trois autres concerts en France. Annulation. L'artiste belge est remonté sur scène en 2022 après une longue période de burn-out. Les concerts de la star belge étaient prévus au Zénith de Nantes ce mercredi soir et jusqu'au 31 mars. Une nouvelle qui ne va pas réjouir ses fans. Le chanteur belge Stromae, actuellement en tournée, doit encore renoncer cette semaine à trois concerts à Nantes. Après avoir déjà dû annuler trois dates de la semaine dernière,
pardon, trois dates la semaine dernière, ont annoncé ce mercredi ses producteurs. L'état de santé de Stromae ne lui permet à nouveau pas d'assurer les trois concerts prévus cette semaine au Zénith de Nantes du 29 au 31 mars. Nous sommes donc contraints d'annuler ces trois représentations, a indiqué dans un communiqué de la société Augury Productions. L'artiste est en tournée européenne. Le Bruxellois de 38 ans, très populaire en France, est actuellement en tournée européenne pour promouvoir son album Multitude, sorti il y a un an. Il était remonté sur scène à l'été 2022 après une longue période d'absence causée par un burn-out, quand il avait enchaîné les concerts pour l'album de sa consécration Racine Carrée, sorti en 2013. La semaine dernière, ses producteurs avaient justifié par des raisons médicales, sans autre précision, l'annulation de trois concerts dans l'est de la France. Stromae, de son vrai nom Paul Van Haver, étant des artistes francophones qui vendent le plus de musique dans le monde. Il a brillé en février au palmarès des victoires de la musique en France. Multitude y a été sacré meilleur album et lui-même artiste masculin de l'année. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Dites-moi s'il vous plaît si le début et la fin sont différents, c'est-à-dire vous comprenez mieux. Si vous avez des questions, n'hésitez pas, posez-les, je vais répondre. J'espère que vous avez aimé. Si vous avez de nouvelles à proposer, n'hésitez pas aussi à les envoyer. Je vais être très reconnaissante. Si j'aime, je vais les discuter avec vous, je vais travailler. Bon, bonne soirée, bonne journée et au revoir.